познаем Камадева как Купидона, как того, кто натягивает свою стрелу и стреляет в сердце своей цели, и тогда вы испытываете любовь, иначе каким образом еще держать души здесь в обусловленном состоянии, потому что именно эта любовь, она обуславливает. Иначе как бы мы любили друг друга, потому что чисто внешне, например, какая-то букашку не очень сильно любит, и она не привлекательна, и вдруг стреляет Купидон, и вы испытываете любовь. And it's true, this type of karma or desire entangles us in material existence. И это правда, что такого рода кама, это желание, она запутывает нас в этом материальном существовании. Nevertheless, it's very much glorified. All the popular songs today are about karma, about mundane life. Но, несмотря на это состояние очень сильно прославляется в современных песнях. Все пишут о любви, правда же? In every language of the world, it's just boy loves girl, girl loves boy, boy loves girl, girl loves boy, boy. It's all about karma, mundane lust. And people are fascinated by it. И все люди очень сильно привлекаются этими песнями про любовь, где вот он любит ее, она не любит его, она бросила того, это не хочет с этим, и вот все поют именно об этом. I probably shouldn't mention this, but I remember one song from my youth about the power of Cupid. И я помню даже в юности, как я тоже слышала песню про Купидона. It went like this. И эта песня звучит вот так. Cupid, draw back your bow and let your arrow go straight to my lover's heart. Cupid, please hear my cry and let your arrow fly straight to my lover's heart. For me, О, Купидон, направь свой лук, и пусть твои стрелы летят прямиком в сердце моей любви. О, Купидон, услышь мой плач, и пусть твои стрелы летят прямиком в сердце моей любви. So it's romantic, it's cute, it's catchy, but it's not meant for transcendentalists. И, конечно же, это очень романтично, очень мило, так сладенько, но это не предназначено для трансценденталистов. Krishna warns us about that type of desire in Bhagavad Gita 3:37. И именно об этом предостерегает нас Господь Кришна в Бхагавад-гите 3:37. Kama esha kara esha rajaguna samudbhava mahasana mahapatma viklihena iha. It is lust only, Arjuna, which is born of the contact with the material mode of passion and later transformed into wrath, which is the all-devouring, sinful enemy in the world. This is our real enemy. Верховный Господь сказал: «О Арджуна, это сила не что иное, как вожделение, которое возникает под влиянием гуна страсти, а затем превращается в гнев. Вожделение – всепожирающий греховный враг всех существ в этом мире». And then Krishna says about this lust, this cupidon, this material desire, Kamarupena kunteya dushpalena malena cha. He said, it is never satisfied, and it burns like fire. И затем Кришна говорит о вожделении, о каме, о материальных желаниях. Он говорит, что невозможно их удовлетворить, и они обжигают подобно огню. Enough of that. Помните об этом. When we talk about kamyavan, we're talking about a different type of kama or desire, pure desire. In the material world is perverted, reflected, but in the spiritual world there's desire. There's pure desire. И когда мы говорим о камьяване, мы говорим о трансцендентном, о чистом желании, которое присутствует. Мы не говорим о вожделении. This is a pure, pristine love for God, which is selfless, and it's actually there deep in the heart of every living entity. It just has to be awoken. Это чистая, безусловная любовь, которая направлена на Господа, и которая всегда присутствует в сердце живого существа, и ее надо только разбудить. Nitya Siddha Krishna Prema Sadhya Kadunai Shravanari Shukachite Kariye Udhai. Pure love for Krishna is eternally established in the hearts of living entities. It is not something to be gained from another source. When the living entity is purified by hearing and chanting, that love naturally awakens. Чистая любовь к Кришне всегда пребывает в сердцах живых существ. Это не то, что мы получаем извне. Когда сердце очищено,
благодаря слушанию и воспеванию, эта любовь естественным образом пробуждается. Mahaprabhu says, Jeev Jago, Gopa Chandra. Wake up, living entities, how long do you sleep in the lap of the witch called Maya? И Махапрабху говорит: Джив Джагу, просыпайся, живое существо, сколько еще будешь ты спать на коленях у ведьмы Майи? So when someone's sleeping, how do you wake them up? А если кто-то спит, каким образом его можно разбудить? They can't see you, they can't touch you, Они не могут дотронуться до вас, не могут вас видеть, they can't taste you. они не могут на вкус попробовать. So which of the senses will wake you up? Через какое же чувство легче всего пробудиться? The sense of hearing. Это через слышание. So the best way to wake someone up who's sleeping is through sound vibration, and this deep, deep sleep of forgetfulness of Radha and Krishna. It can be woken up to the oral sound vibration of Hare Krishna, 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 Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. И самое легкое — это пробудить живое существо от его сна благодаря вибрации святого имени Хари Кришна Махамантры. So this love is there, this pure love for Krishna is there, it just has to be awoken through the process, mainly through hearing and chanting. И чистая любовь к Кришне, она присутствует в сердце, ее нужно только пробудить, и это происходит благодаря воспеванию и слушанию. And if we haven't experienced that love ourselves yet, we can see that love in very advanced devotees like Raghunath Das Goswami. И даже если мы не замечаем, что эта любовь пробуждена в нас, мы можем ее заметить в таких возвышенных вайшнавах, как Рагунат Дас Госвами. He had that love and he manifested that love very clearly when he was staying out at Radhakund. И он обладал этой пробужденной любовью, и он очень явно это показывал в тот момент, как он проживал на берегах Радакунды. When you love someone, you're completely dependent upon them. И если вы любите кого-то, то вы полностью зависите от него. So the essence of his love is revealed in one very beautiful stanza from the poem that he wrote called Vilapa Pushpanjali. И он пишет об этом в своем замечательном произведении Вилапа Пушманджали. He was speaking to Srimati Radharani. И он говорит, обращаясь к Шримати Радхарани. And he famously wrote, I am yours, I cannot live without you. O Queen, please understand this and bring me to your lotus feet. Он пишет знаменитый стих: я твой, я не могу жить без тебя. О, царица, пожалуйста, пойми это и приведи меня к своим стопам. So it's that type of love that we're aspiring for. We want to get rid of the mundane karma and develop the pure love exhibited by great devotees like Raghunath Das Goswami. И это именно та любовь, которую мы с вами все ищем. Мы хотим прекратить испытывать земную любовь, и мы очень вдохновляемся той любовью, которая была у Рагунатха Даса Госвами. So therefore this forest is called Kamyavan. It's the forest of desire, but not material desire. It's the forest of spiritual desire. И поэтому этот лес называется Камьяван, но он не лес материальных желаний, а именно лес духовных желаний. More specifically, this is the forest where if one comes to live here or just visits here, just being here in the presence of this Dham awakens your spiritual desire. На самом деле пребывание здесь помогает пробудить ваше истинное духовное желание. It awakens to come here, even if you don't know the glories of this abode, just coming here, the all-pervading atmosphere somehow awakens your spiritual desire to serve God and Krishna. Therefore we've come here today. И даже если вы не осознаете своих истинных желаний, приезжая сюда, то вся атмосфера влияет на вас таким образом, что духовное желание служить Радhe и Кришне пробуждается. Поэтому мы сюда приехали. And it's made more easy, according to our acharyas, it's made much more easy because every single tree in Kamyavan is a Kalpavriksha tree. И здесь это очень легко, потому что, как пишут наши ачарьи, любое дерево в Камьяване — это Калпаврикша. And if you sit next to that tree or you embrace that tree will help fulfill your spiritual desires. So the best place to sit is not right in front here,
It's where that Prabhu is sitting under that desire. He's probably going to start crying in ecstasy by the end of the program. И если у вас есть какие-то желания, вы находитесь рядом с деревом или обнимаете дерево в камьяване, то оно точно исполнится. Поэтому самое лучшее место на этой программе не вот здесь впереди сидеть, а сидеть рядом с деревом, как тот Прабху. По всей видимости, он уже будет слезы экстаза лить в конце программы. So because of its spiritual significance, being the place where one's spiritual desires can be awoken, there are many, many, many unlimited pastimes that have taken place in Kamyavan, forest of spiritual desire. Так как это является лесом духовных желаний, то, конечно же, здесь произошло огромное количество трансцендентных лил. Many great devotees have come to reside here. И многие великие преданные приезжали сюда для того, чтобы побыть здесь. Interestingly enough, this was one of the places that the Pandavas lived during their exile. И интересно то, что здесь также проживали пандавы во время изгнания. They actually had a palace here, which we're going to visit a little bit later in the morning. И чуть позже, сегодня утром, мы посетим дворец, в котором они жили. And this is the place where the famous Akshaya Patra pastime took place, where Durvasa Muni approached the Pandavas for something to eat, but they'd already eaten, but Draupadi had that Akshaya Patra, that particular pot where she could feed unlimited personalities. So it's a whole pastime, we won't retell it right now. И здесь также произошла эта знаменитая история Акшая Патры, когда Дурваса Муни обратился к ним со своей армией учеников для того, чтобы они накормили. На тот момент пандавы уже поели, и у них был такой вот этот горшок, который был способен все-таки накормить всех. Не буду рассказывать эту историю, просто упомяну, что она здесь происходила. And this is also the place where Yamaraj asked Maharaj Yudhishthira 100 questions about life, which he had to answer perfectly to bring his 4 brothers back to life because they had drunk the poison water of that lake. It's just maybe 100 meters from here, that lake. И также здесь произошла эта история, когда Ямарадж задал сотни вопросов Юдхиштхире, и он на них ответил, таким образом спас своих братьев, которые в свое время выпили здесь воды из озера и погибли. И это все тоже происходило здесь неподалеку. We could spend many hours discussing the millions of pastimes that happened here. Actually, I gave a series of lectures on Kamyavan during the pandemic. I think there were 7 lectures, just about 2-hour lectures about Kamyavan. И на самом деле мы можем очень долго рассказывать про все, что здесь произошло. У меня есть серия лекций, посвященная Камьявану, и их около 7, и там они по 2 часа. But I thought today we would focus on some of the lesser-known pastimes, just like one of the moods of our pilgrimage this year is to go to the places that are not so well known. We're going to go to different places that many of the pilgrimage parties don't even know about and don't go to. It's many of the places like that. So I thought in the same mood, I'd share with you some of the lesser-known pastimes that take place in this mystical forest of spiritual desire, Kamyavan. И я подумала, что сегодня я с вами поделюсь историями, которые менее знакомы, подобно настроению, которое у нас есть на парикраме. В эту картику мы с вами посвящаем те места, которые мало кому известны, а обычно сюда не приходят, и поэтому я сохранила очень сокровенные рассказы для того, чтобы поведать их именно в трансцендентном лесу Камьявана. Before it gets too hot. До того, как будет слишком жарко. Because I have an umbrella and you don't, so. У меня-то есть зонтик, а вот у вас не у всех он есть. So interestingly enough, the very center of Kamyavan is the ancestral home of Mother Yasoda. И интересной информацией является то, что Камьяван является фамильным домом, родовым домом мамы Яшоды. Ancestral home means where one's parents, grandparents, great-great-grandparents live. This is the ancestral home of Mother Yasoda. И это значит, что здесь проживали предки мамы Яшоды, ее дедушка, бабушка, прабабушки. And I was reading also that Nanda Maharaj's family, they also lived in Kamyavan for some time. И я также читал, что семья Нанды Махараджа тоже проживала здесь, в Камьяване. So many great personalities lived there. Actually, Lord Chaitanya, he also visited Kamyavan. И многие великие личности посещали это место, и Господь Чайтанья приходил сюда. That's described in Chaitanya Charitamrita Madhya Lila 1857.
И это описано в читании Чаритамрити Мадхья Лила 18:57. There it said, Chaitanya Mahaprabhu came to Kamyavan from Govardhan. The Lord performed parikama of this forest, bathed in all the lakes, and visited all the pastime places before proceeding on to Nandagram. И читание Махапрабху пришел в Камьяван, он пришел сюда с Гавардхана. Господь совершил парикраму вокруг леса, омылся в озерах, а также посетил все места, необходимые для места Лилы, перед тем, как отправиться в Нандаграм. And in my readings, I was curious to find out another very interesting personality. Spent a lot of time here, and that was Durvasa Muni. А также, когда я изучала информацию про Камьяван, я был удивлен, услышав, что здесь большее время проводил также Дурваса Муни. Durvasa Muni would come here especially to reflect or meditate on Krishna's pastimes. Дурваса Муни приходил сюда для того, чтобы медитировать на игры Кришны. I found that in Prema Vivarta chapter 15 by Jagannatha Pandit. He says, in ages long past, the great Durvasa Muni would come to Kamyavan to reflect on the pastimes of Krishna and he had performed in the previous day of Rama, as well as those he would perform in the present one. И в Према Виварсе Джагаданатха Пандит в главе 15 пишет: много веков назад великий муни Дурваса приходил в Камьяван, чтобы медитировать на игры Кришны, которые он проводил в предыдущий день Брамы, и те, которые он проводил на данный момент. Now, on one of his visits, Durvasa Muni, he came here in Satya Yuga. That's how long this place has been existing. Durvasa Muni came here in Satya Yuga, and he was taking a nap in the afternoon when some boys were playing nearby. И однажды в Сатья-Югу, представьте, какое древнее здесь место, что оно существовало в Сатья-Югу, сюда пришел Дурваса Муни, и он прилег поспать. These boys were looking at Durvasa Muni while he was taking his nap, and they saw that he had these long matted locks, like Madhava Prabhu has. He has on the back, but this Durvasa Muni had these big matted locks. So the boys saw those matted locks while he was sleeping. И неподалеку играли мальчики, они увидели, что какой-то мудрец здесь прилег, и у него такие всклоченные волосы повсюду, и он спит. So they decided to play a joke И они решили над ним подшутить. on Durvasa Muni. One of the morals is don't play jokes on sadhus. И мораль этой истории будет: никогда не шутите с саду. So one boy took a knife and he cut off some of the locks of Durvasa Muni's hair. И один мальчик достал ножик и отрезал локоны волос Дурваса Муни. Imagine if you did that to Madhava Prabhu. He's doing kirtan and you cut off his part. I'm angry. И представьте, если вы так поступите с Мадхавой Прабху, он киртан ведет, а вы потихонечку у него часть шики отрежете. But one of the characteristics of Durvasa Muni is very kind, but he can also become very angry. И, конечно же, Дурваса Муни, он известен как очень добрая личность, но при этом та, которая очень быстро злится. Especially because yogis, they keep their tejas, they keep their spiritual power in their hair. Особенно потому, что все йоги, они весь теджес, они хранят в своих волосах. Jnanis, they keep their spiritual power in their words, and Vaishnavas, they keep their spiritual power in their japa beads. И йоги, они сохраняют свою силу в своих словах, а вайшнавы сохраняют свою силу в своих джапе. So, they cut like that. Они взяли, отрезали ему пучок волос. So later on, when Durvasa Muni woke up here in Kamyavan, he noticed that a lock of his hair was missing, and he saw the boys were throwing it back and forth, playing with that lock of hair. И когда Дурваса Муни проснулся, он увидел, что часть волос отсутствует, а мальчики перекидывают эти волосы от одного к другому, играют с ними. So he cursed that one boy in particular who had cut his hair. He said to him, since you like to crawl around and cause mischief, then you become a crocodile and crawl around on the ground for an entire yuga, which means 4 ages together.
И тогда он проклял одного из мальчиков, именно того, который отрезал эти волосы. И он сказал следующее: из-за того, что ты любишь ползать тут по земле и доставлять беспокойство, будь тогда крокодилом и ползай по земле на протяжении целой юги. Become a crocodile for Satya, Treta, Dvapara, and Kali Yuga. И будь крокодилом на протяжении Сати, Трета, Двапара и Кали-юги. If you get the blessings of the sadhu, you can make very rapid advancement. But if you offend the sadhu, you can go to hell for an entire. И если вы получите благословение саду, то вы очень быстро начнете прогрессировать. А если саду проклянет вас, то вы быстренько отправитесь в ад. So all his friends ran away, and he was standing there, and he fell on the ground crying, and he grabbed Durvasa Muni's feet, and he expressed remorse, and he begged for mercy. И все убежали, а он стал плакать, и тут мальчик упал к стопам Дурваса Муни, схватил его за стопы и начал каяться. Durvasa Muni said, okay, I can't retract the curse, because when a Brahmin makes a curse, he can't retract it, but he can make it a little bit not so bad. И, конечно же, когда проклятие было произнесено, уже назад забрать его невозможно, но Дурваса Муни смягчил его. So Durvasa Muni said, all right, this is Satya Yuga. When the Lord of this forest, Krishna, appears in Navadvip Mayapur in the age of Kali as the son of Mother Sachi, he will finally deliver you by Nam Sankirtan. И он сказал, что Господь этого леса, Шри Кришна, когда он появится в Навадвипе, в Майяпуре, в Кали-югу, и будет сыном матери Шачи, он освободит тебя посредством Нама Санкиртаны. When Lord Chaitanya appears in Kali Yuga, by the mercy of his Nam Sankirtan, you'll be delivered from this curse. He had to wait, Satya, Treta, Dvapara, and then partially into Kali Yuga. It's a long time to wait. We're becoming free from that curse. И он пообещал ему, что когда Господь явится как сын Шачи и освободит его все-таки посредством Нама Санкиртаны, но ждать ему приходилось очень долго, потому что впереди еще была. We're also cursed. We're also in this material world of birth, disease, old age, and death. But we didn't have to wait a kalpa. We had to wait maybe 18, 19, 20 years until we met the devotees of ISKCON. And now we're becoming free from the curse of Kali Yuga by chanting Hare Krishna, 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 Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Этому мальчику пришлось ждать очень долго, а нам с вами недолго ждать, потому что, сколько прошло лет, у кого-то 20, у кого 30, но потом мы получили благословение святого имени и таким образом преодолели проклятие Кали-юги, воспевая. So we go back to Satya Yuga, and immediately that boy became crocodile. И он тут же отправился в Сатья-югу и превратился в крокодила. Crocodiles are very ugly. They're not like alligators. The difference between crocodile and alligator is very different. I saw some crocodiles recently when I was near Rishikesh in the Ganges. They're very ferocious looking. И на самом деле крокодилы, они отличаются даже от аллигаторов, потому что они очень страшные. И мы в Ришикеше были, последний раз увидели их в Ганге. Это было ужасающе. So this boy who became a crocodile, this crocodile took residence in a lake in Godrumdweep in Mayapur, because of course that's where Lord Chaitanya was to appear. So Satya, Treta, Dvapara, and Palo-Альто was a crocodile living in Mayapur. И тогда этот мальчик родился в Сатья-югу в озере в Годрумдвипе в Майяпуре, и ему пришлось там находиться Сатья, Трета, Двапара и Кали-югу. He was a really mean crocodile. He used to terrorize all the animals and the people. Everyone was afraid of this crocodile. И он был очень злобным крокодилом и терроризировал всех в округе. Then finally, after 4 ages, Chaitanya Mahaprabhu appeared, and when he was a little boy, he understood the situation because he became a Swarat. Krishna's all-pervading and all-knowing. So he remembered, he had this in his plan. I have to deliver this boy from being a crocodile. И затем
затем Господь явился там как маленький мальчик Нимай, и он прекрасно понимал всю ситуацию, что происходит, потому что Господь является Абхигьяна Сварат, он знает все, что происходит во Вселенной, и он отправился со своими друзьями в гору Мдвип. So one day Nimai Pandit, Chaitanya Mahaprabhu, he said to his friends, let's go down to the river and have some fun, we'll go for a swim. И тогда Нимай со своими мальчиками однажды сказал, что давайте отправимся на реку и поплаваем там. There was a lake formed by the Ganges there. И там было такое озеро, которое было недалеко от реки Ганга. So as the boys were about to enter the water, some of the older men who were herding cows, they said to Nimai, hey young boy, go away, there's a vicious crocodile in this water, very dangerous, you go home. И в тот момент, когда мальчики подходили уже к этому озеру, какие-то пожилые жители неподалеку подошли и сказали, мальчик, уходи отсюда, не выходи, потому что в воде живет злобный крокодил, лучше вам здесь не плавать. At that point, Nimai Pandit got a big smile on his face, and he walked right into the lake. И в этот момент Нимай Пандит, его лицо озарилось очень яркой улыбкой, и он прямиком отправился в воду. His friends, of course, they didn't know he was the Supreme Personality of Godhead yet. That was revealed later on. They said, Nimai, come out of the water, there's a crocodile. И, конечно же, его друзья еще не знали, что он верховная личность Бога, это было проявлено позже, поэтому они переполошились и стали кричать, Нимай, выходи из воды, не ходи туда, там крокодил. So Nimai said, watch this. И тогда Нимай сказал, а теперь смотрите. Nimai cupped his hands, he went, Hare Krishna, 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 Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. И он закрыл ладонями, вот таким рупором сделал и стал повторять святое имя. How did he go? Как он говорил? Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. And something miraculous happened. И что-то волшебное произошло. We've heard, a pure devotee chant and how powerful that is. Srila Prabhupada's chanting about all of us to Krishna consciousness. Just imagine when the Supreme Lord chants His own holy names. Whoa! И представьте, насколько могущественно было, когда сам Господь воспевает свои святые имена. Мы все знаем, какое могущество было при воспевании Шрилы Прабхупады, но что говорить, когда их воспевает Господь. And right in front of everyone's eyes, that crocodile surfaced to the water, to the top of the water, started coming at Nimai Pandit. И прямо перед глазами каждого этот крокодил стал всплывать и выходить на берег. So the boy said, Nimai, there's a crocodile, get out! So he just smiled, he said to the crocodile, follow me. И мальчики переполошились, сказали, Нимай, там крокодил, иди сюда. А Нимай просто вот так вот жестом позвал крокодила, говорит, иди. Nimai came out of the lake, he turned around and he just stood there, and that crocodile came out and put his crocodile nose onto the lotus feet of Nimai Pandit, and he appeared again as that young boy. И тогда Нимай вышел из озера, повернулся, навстречу ему шел этот крокодил, он подошел, уткнулся своим носом в стопы Господа, и бах, и он больше уже не крокодил, обрел свою изначальную форму. Then Siddha Swarup immediately attained his eternal spiritual form as a cowherd boy. Without going back to God. И он обрел сразу же Сидха Сварупу, это свою форму мальчика-пастушка, и вернулся в духовный мир. So the origin of that pastime took place here when Durvasa Muni came to meditate on Krishna. И эта лила, она также случилась, изначально эта лила завертелась именно здесь. Durvasa Muni пришел тут медитировать на Кришну. Again, there's many pastimes of Durvasa Muni here, again, Akshaya Patra, many pastimes of Pandavas, but there's many wonderful pastimes of Radha and Krishna that take place in Kamivan. I'd like to share a few of those with you. И, конечно же, здесь произошло большое количество лил, связанных с Пандавой, связанных с Дурвасой Муни, Акшая Патра. Но на самом деле в этом месте происходило очень много игр Рады и Кришны. One of my favorite pastimes that took place here in Kamivan, I would say still
taking place, Apakad Lila. This pastime took place in a kunda nearby. It's called Luklu Kana Vichala Kund. Luklu Kana Vichala Kund, a very beautiful pastime of Radha and Krishna took place. It's a stone's throw from here. И, конечно же, существует большое количество замечательных игр Рады и Кришны, но одну я люблю больше всего, она здесь произошла в Камьяване. Она произошла в кунде, которая называется Люклюкана Мичали Кунда. It's a beautiful, pristine, clear, clean lake with lotus flowers floating, etc., soft winds, different birds, like swans in the lake, etc. И здесь присутствует очень прекрасное, с кристально чистой водой озеро, где дует освежающий ветерок и летают птицы, жужжат пчелы. And there Krishna and the gopis, they would perform a particular pastime one day. И там Гопи и Кришна, они являли свои определенные игры. Simple little pastime, but a very beautiful pastime. И, возможно, эта лила, она очень простая, но она очень привлекательная. So the pastime was that Krishna would go with the gopis, and then they would all go underwater and see who could hold their breath the longest. И эта лила заключалась в том, что Рада и Кришна и со всеми гопи договариваются, что они ныряют под воду и смотрят, кто дольше продержится под водой, не дыша. And the first person or persons to come up, they were the loser. The person who stayed down the longest was the winner. И кто всплывает быстрее, тот проиграл, а тот, кто под водой продержится дольше, тот выиграл. So Krishna was thinking, these are just fragile little girls, they don't have powerful lungs and a strong body like mine. Surely I'm going to win this contest. They'll come up first. И Кришна думает, что это лишь нежные девочки, поэтому легкие у них не такие объемные, тело у них не такое сильное, поэтому победить их будет очень легко. So the gopis went 1, 2, 3. Everybody went under the water. И тогда гопи посчитали 1, 2, 3, и все нырнули. But the gopis had a trick in mind. Но на самом деле у гопи был свой план хитрый. They very quickly came up and waited to see Krishna's top knot, because Krishna has this top knot, right? So they waited to see, Krishna came up after some time, he saw his top knot, boom, they went back down. Они быстренько вынырнули и смотрели на Кришну. Они ждали, когда пучок его волос, который был на макушке, покажется над водой, и тогда они нырнут обратно. So when they came up a minute later, Krishna says, wow, you won. How did you do that? How did you hold your breath so long? И Кришна уже вынырнул, а через какое-то время вынырнули и они, и Кришна очень удивился. А как это у вас так получилось? Как вы смогли? Krishna says, how did you do that? Gopi said, we just did. И Кришна говорит, как же вы это сделали? А вы такие, мы смогли. So Krishna said, yeah, but let's do it again. Give me another chance. И Кришна сказал, что нет, давайте еще раз сделаем, дайте мне шанс. So they did it again, and the gopis played the same trick. They came up really fast, just waited for some time to see Krishna coming up, seeing his top knot. Boom, they went back down. И они сделали то же самое. Они нырнули, потом вынырнули, тут же посмотрели, дождались момента, когда будет выныривать Кришна, и ушли под воду. And this time they really dug in. They said, Krishna, we win, you lose. И когда они вынырнули, они решили так тоже подковырнуть Кришну, и очень радостно стали. Все, ты проиграл, мы выиграли. So it happened 10 times. И это все происходило на протяжении 10 раз. We win, you lose. So Krishna started getting a little suspicious, like, these are just fragile girls, I'm a strong boy. How are they holding their breath for so long? И они стали дразниться. Мы выиграли, ты проигравший, мы выигравшие. И вдруг Кришна начал заподозрил, что что-то здесь не так. Все-таки я сильнее их, у меня возможностей больше. Почему я проигрываю? So at this point, Krishna came up with a plan. И тогда у Кришны родился план. This lake's just over there. И вот это озеро, которое здесь неподалеку, He came up with a plan. у него такой план He родился. said, I'm feeling a little bit weak, but let's just try it one more time. И он попросил их, ой, я, конечно, уже устал, уже слаб, но давайте еще раз попробуем. So the gopis said, okay, one last time. 1, 2, 3. Everybody went underwater. И тогда гопи скомандовали 1, 2, 3, все ушли под воду. So unknown to the gopis, Krishna swam to the shore.
И незамеченный гопи Кришна проплыл до берега. There was a big rock in the water just at the shore, so he hid behind that rock. Около берега был большой камень, за который Кришна и спрятался. Gopis didn't know he swam away. И гопи ничего не знали, что он уплыл. So pretty quickly, the gopis came up and they're laughing, giggling, giggling. Oh, we'll just wait one more time. We'll see Krishna's top knot, and then we'll go under, and then we'll come up. We win, you lose. So they came up, waiting for the top knot. No top knot. No Krishna. И девочки снова выплыли, они хохотали, уже предвкушали, как они сейчас будут опять Кришну дразнить, что мы выиграли, ты проиграл. Они ждали того момента, когда его волосы покажутся в воде, пучок волос, и они тогда смогут опять нырнуть. Но этого не произошло. And they're waiting, and no top knot, Krishna's not coming, and they remembered that he said he was fatigued, so they started becoming frantic. Where's Krishna? And they began searching for him everywhere under the water. They couldn't find him. И они ждут, а ни пучок волос Кришны, ни сам Кришна, никто не появляется. И они начинают вспоминать, как Кришна пожаловался, что, конечно же, он уже устал. И вдруг они испытывают огромную тревогу и панику, начинают искать его повсюду и нигде не могут найти, думая, что он утонул. And after several hours, their only conclusion was, Krishna must have died. И через несколько часов они приходят к выводу, что, скорее всего, Кришна погиб. So they're crying and they're crying and they're crying, and they went to the shore of the lake for, it's described by the acharyas, a memorial service. И они плачут, ищут, никак не могут его найти, и через какое-то время они решили провести церемонию памяти о нем. One acharya describes that they were staring at the water that stole their lover. And because of the tears flowing from their eyes, the lake started to rise. И один из ачарьев описывает, что они смотрели на ту воду, которая только что забрала их возлюбленного, и слезы текли из их глаз, увеличивая количество воды в нем, и уровень воды в этом озере возрастал. Staring at the water that stole their lover because of the tears flowing from their eyes, the water was rising gradually. Они пристально смотрели на ту воду, которая только что поглотила их возлюбленного, и слезы струями капали из их глаз, увеличивая уровень воды в озере. And when they cried all the tears they could cry, suddenly Krishna pops up out of the water and he says, I win, you lose. И когда они уже устали плакать, слезы лились из их глаз, и вдруг Кришна выскакивает из воды и говорит, я выиграл, вы проиграли. Jalkeli means water pastimes. И это джалкели, это означает, что игры в воде. Now there's another place where, again, there's so many leelas, but there's another place, another leela song that you could say deserves some attention. И также здесь есть Лила Стана, это то место, которое заслуживает вашего внимания. It's a kunja. Kunja again means it's a grove, and this grove in Kamyavan, it consists of very beautiful trees and flowers, a little river going through there, and lots of humming bees. И это очень красивое место, это такая роща, где очень много цветущих деревьев и цветов, и там постоянно жужжат пчелы. Now, today, no one actually even then, no one really knew where that place was. И на самом деле в этот лес мало кто ходил, о нем никто не знал. If you try to find it now, there's no sadhu in all of Braj who can tell you where that special kunja is here in Kamyavan. И даже если вы сейчас поспрашиваете саду во Вриндаване, никто не будет знать, где это уникальная кунджа в Камьяване. It's called Alta Pahari. Alta Pahari. You go anywhere now, you ask for sadhu, please Mama, tell me where's Alta Pahari. Oh, no one knows. Very confidential. Even 5,000 years ago, Krishna didn't know where it was. What? Such a special kunja, Krishna doesn't know? И
даже если вы сейчас обратитесь к саду и скажете: саду, расскажите, а где тут кунджа Алта-Пахари? Они скажут: что? Нет, это очень секретная кунджа, о ней не знает никто. Даже Кришна 5000 лет назад не знал, где она находится. I challenge any of you. I challenge the whole world, the whole universe. Anyone who can go out and find where's Alta-Pahari, I will collect and give you $10 million. I vow that right now, I promise you. I will give you $10 million on the spot. I'm not that sure I'll get it, but I'll get it. That's my challenge. И я прям вызываю, такой вызов кидаю, и сейчас при всех объявляю, что тот, кто найдет мне Алта-Пахари, эту секретную кунджу, тому я дам огромное количество, 10 миллионов долларов. How is it that we can't find this little grove of bees and flowers and trees and rivers? How come we can't find it? We can't find it because it's the exclusive resting place of Srimati Radharani and Shri Vrindavan Dham. If she wants to be alone, that's where she goes. А как же так получилось, что мы не можем, никто не может найти эту уникальную рощу во Вриндаване, которую называют Алта-Пахари? Чем же она таким знаменита? Тем, что именно Шримати Радхарани приходит сюда в тот момент, когда она хочет побыть одна от всех. That's why you'll never find it, because Vrindavan protects Radharani. You know, she's a busy girl, she's, milkmaid, she's Krishna, her friend. When she wants some time alone, she goes to Alta-Pahari. What a beautiful name. Alta-Pahari Dasa. What does that mean? That's where Radha goes when she wants to be alone. You'll never claim the $10 million. Even Krishna can't go there. И Алта-Пахари — это то уникальное место, где Радхарани остается одна.